Понятно, что они не были такие очень укорененные, скажем, в или каком-то. Мы пишем под диктовку доброй феи. Вы гнома злобы и вражды. Для нас евреи, суть евреи, для вас евреи – суть жиды. Так что тогда это вообще было настолько четко сформулировано, и с тех пор эта разница только усилилась. Когда буквально с того времени, когда я только услышал о том, что я еврей, это мне объяснили уже в детском саду, объясняли в яслях, но просто я не запомнил. У меня была ярко выражена еврейская фамилия по отцу которую после того, как мой брат наконец был отпущен в Израиль, отца сразу исключили из партии, и наша семья оказалась под прессингом. В 16 лет перед выдачей паспорта родители решили, чтобы мне взять фамилию матери. Вот. И с самого раннего детства я отлично понимал смысл слова «жид». И когда мама рассказывала, а мама была с дедушкой украинской в оккупации, в Львове, в Киеве, и она рассказывала про бабьяр и я сказал, что происходило, и вот это еще до того, как я прочел урезан в урезанном виде книжку Бабия Кузнецова, я знал, что эти приказы нацистского командования оккупационных властей всем жидам города Киева. Вот. Я когда слышал слово «жид», я понимал, что это такое, без всяких там каких-то извинительных коннотаций, без каких-то нюансов. Для любого еврея на вообще территории Большого Советского Союза это было и есть. Это проклятие. А Яким, вот, я не знаю, может, так для Я знаю, що ми зараз можемо для всієї аудиторії, а саме для українського народу, ви порекомендуєте з вашого боку термін, який би був би доцільніший. Ну, тобто це єврей, ну називати так краще єврей. Тобто не повертатися через оцю таку історичну пліву, яка виникла, і це такий настільки негативний консенсус до цього Страшно Негативний. Некоторі друзі українці говорять, там, ну, кацапи називають нас хахлами, ну нічого, хахли. До цієї війни, от до цієї війни, 22-го, вже окончательно страшної війни, яка почала в 14-му і перейшла на етап, в феврі 22-го, 22 Слово хахлы не было связано с тотальным уничтожением с геноцидом. Слово «жить» связано. Причем с целой серией геноцидов в истории, евреевы, И, конечно, с массовыми покровами. Поэтому тут очень трудно сравнивать. Очень трудно. Кроме того, представьте себе, что вы, например, используете вот тут рядом с вами какие-то чернокожие американцы. И вы хотите их назвать. Вы знаете, что есть разные варианты. Чернокожий, черный, афроамериканец, негр, нигер. Пять вариантов. И вы знаете, что Нигер это невероятно уничижительное, самое для них страшное. Между собой они могут какие-то тоже анекдоты там рассказывать, даже и в анекдотах упоминать. Но вы понимаете, что если вы скажете Нигер, даже не против них, а при них, вы их страшно оскорбите. Не может быть никакой дискуссии. Когда люди из западных областей Украины, Прекарпатия, э, там, Волынь, э, Буковина, э, Закарпатия, они говорят, да у нас это нормально, это нейтральный термин. Слушай, для вас нормально. Ну, для евреев тоже нормально? Ну, для евреев Ну и хватит. Значит, решили, если вы не хотите их оскорблять, не употребляйте это выражение.